Еще одна мантра. Звук м или н. Мычание. Тоже очень известно в психотерапии. Наравне со звуком ж и з. Так. Либо опять же такой гнусавый, гундосый звук может быть для головы, для разных пазух в голове. Там есть такие полости резонаторные. Вот там это прозвучивать и дальше по всему телу. Смысл, чтобы зазвучало, завибрировало все тело. Все тело начинает буквально гореть, потом пульсировать в одном каком-то ритме. Вот эти звуки тоже можно и нужно петь. Захочется посвистеть, свистите. Звук С, С. Выходи на букву С, да? Свист. Говорят, просвистишь деньги. Но я слышала лекцию Иван Царевич, кажется. Вот Иван Царевич, он про свист отзывался хорошо, что соловей-разбойник, ну, на самом деле, положительный персонаж. Вот. И птицы так тоже свистят. Так что тоже со свистом можно экспериментировать. И я думаю, здесь тоже, здесь зарыта какая-то тайна, а здесь спрятана какая-то тайна. Потому что нам внедрили, что вот мы боимся свистеть. Почему? Ну, деньги просвистишь там удачу, что-то еще. То есть Иван Царевич говорит, наверное, этот вопрос он изучал. Иван Царевич, это вот на Ютубе его ролики есть, можете посмотреть, очень занятные. Правда, сам он все-таки, конечно, ближе к актерской братьи, это аниматор, это актер. Хотя у него, конечно, очень много знаний, он их так тоже выкладывает. Но это знание сам он не практикует. Он просто транслятор. Понимаете? Вот это очень четко вы сумеете различать. Когда вы сами начнете жить в практике, вы вот будете считывать, что человек, ну, как бы завирается, вот он в облаках витает, что он много чего говорит, где-то он занимается, может, своим здоровьем, но это такой гастролер. Вот. И вопрос, откуда у него эти знания, то есть кто его накачал этими знаниями, откуда у него, видно, рабочие знания, знания наших предков, то есть откуда у него, кто ему дал же кто-то доступ. Я не думаю, что какие-то седые старцы, там, волхвы живые, нет, скорее всего, это те, кто сжигали библиотеки столетия назад, сжигали волхвов, разрубали волхвов, это вот они. Потомки. Так что умейте фильтровать, что называется, знания, да? Так вот, Иван Царевич, конечно, он как бы такой светлый человек, но не практик. То есть вот это вы сможете потом различать, но знания у него тоже можно брать. Так вот, про свист. Считается, что, вернее, не считается тоже, предание я слышала, что с помощью песен за день, за полдня люди наши вот в Сибири делали лодку, значит, валили дерево, и дерево обрабатывали, выдалбливали лодку там, то ли даже не за полдня, там часа за два, ну, за день точно, то есть укладывались. Представляете? С помощью песен. То есть спел какую-то простую вот песню, и лодка готова. То есть обработка вот этих материалов с помощью звука. Дальше иерихонские трубы. Тоже сильнейшее оружие, да? И именно поэтому нам сказали, что не свистите, да, просвистишь, мол. И все, и мы закрыли свой рот и не свистим. То есть здесь какая-то тайна, нужно с этим разбираться. Пробуйте, экспериментируйте со звуками, со свистом в том числе. Ну, потихоньку тогда. Но здесь вот опять же будет вцепляться в вас страх.
что вот эта вот установка. Значит, нам нужно через прощение, просить прощения у себя, у тех, кто это вам внедрил, ваш народ это кто внедрил, вот это, что просвистишь деньги. Вот, так что пробуйте со звуками, экспериментируйте, и все, как вот здравомыслие, все перепроверять. Всего доброго, с вами была Юлия Плотникова. Пишите мне свои сказы на почту и в соцсетях.